Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Такой, да, порядок. Она не фотографирует, фотографирует. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Rama Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Krishna
Rama, Hare Hare. Oh, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Спасибо большое, спасибо, что вы слушали это пение, смотрели эти танцы, но вы понимаете, что мы кришнаиты спевать здесь. Нечего, мы хотим чуть-чуть, поделиться своей радостью, погода при этом хорошая, пожелать вам счастья. То, что сейчас происходит, оно основано на ведах, это древневосточные, древнеиндийские книги. И там очень интересно говорится, что человек может жить спокойно, потому что на свете всем всего всегда хватит. Воды хватит, света хватит, картошки хватит, и даже денег, говорится, хватит. Есть только один дефицит на всех в этом мире, которого не хватает. Этот дефицит называется духовная атмосфера. Я сейчас объясню, что такое атмосфера. Вот человек сравнивается с проводом. Знаете провод вот такой? От него вообще, метр 80, кому-то 2,20 бывает, но толка от него нету. Но если провод скрутить специальным образом и поместить в атмосферу, знаете, что оттуда пойдет магнитное поле из провода? Пойдет энергия, очень много энергии, пойдет ток. То, что также веды говорят, то, что мы душа, мы сознание, когда попадаем в духовную атмосферу, знаете, что из нас начинается? Вы даже не подозреваете, что из нас пойдет. На самом деле, все самое лучшее, что есть у человека, оно проявляется тогда, когда он попадает в духовную атмосферу, и мы даже не подозреваем, что из себя представляем. И поэтому мы поем для того, чтобы этот метод пения мантры, воспевания имен Бога, он создает атмосферу, когда у нас внутри начинает проявляться все самое лучшее. Вы можете проверить. Это работает, как провод попадает в магнитное поле, и с него начинает идти очень много энергии и тока, так и сознание, когда слышит воспевание мантры, воспевание святых имен Бога, мы поем Хари Кришна и Рама, что на древнем языке говорится: «О всепривлекающий, всерадующий Господь, позволь мне служить Тебе, быть рядом с Тобой». И это работает. И мы хотим этим с вами поделиться. Пожалуйста, еще вам, чтобы ваше хорошее солнечное весеннее настроение сохранялось. Не забывайте, что ваша жизнь очень ценная и глубокая, если правильно ей воспользоваться. И мы хотим вам в этом помочь, рассказать, есть такой. Мы будем петь для вас дальше. Спасибо большое. Krishna, Krishna
Здрасте. А? Да мне самому стрёмно. Слушали, смотрели, хлопали. То, что сейчас происходит, очень древняя ведическая восточная традиция. Она называется Харинама, и она дает 100% гарантии, что тот, кто на нее смотрит, кто участвует, и даже послушает откуда-то из-под кустов, оттуда для него время не проходит даром. Те, у кого есть огород, они сейчас меня поймут, почему. Я помню, в детстве меня бабушка выводила на огород и говорила: Олежек, Олежек, это я, извиняюсь, да, это поливай. Не поливай листья, поливай корень. А я говорил, ну их же не видно. Корня не видно, что его поливать? Она говорила, не видно, так и не видно, но от него все зависит. Точно так же у нас в жизни есть корень, которого не видно. Но на самом деле от него все зависит. И надо его поливать. И вот наша книга основана на видах, она говорит, что каждый у нас внутри есть корень. Это наше внутреннее отношение к Богу, с абсолютной истиной. И от нее все зависит, все остальные ветви, плоды и так далее, на самом деле. Как вам Харинама? Нравится? Раньше видели уже? Да. Скажите Харе Кришна. Спасибо. Я что, уже должен говорить?
Щось знаєте про Кришну? Кришна то є Бог. О, так. Дав настанови щодо відданого служіння Кришні. Так. То ви маєте кваліфікацію, щоб прочитати цю книжечку малесеньку. Ні, я Є маю гроші. кваліфікацію їсти таке печиво, і це допомагає мені духовно прогресувати. Це той рівень. Кришнаїти дуркують по Чернігову. Чи камера? А водитель вот Андрей или Сергей? Ну там много, да, Харьков. памяти? Там много памяти. Ой, это... Андрей. Ну, часа на 1,5. Я что, вещать священник? Нет, Дмитрий, пожалуйста, это очень вкусно. Здравствуйте. Давай, Хто кого? Як вам сподобалось? Правильно. А ви звідки, хлопці? Ми з Києва. З Києва приїхали? А я місцевий осередок чи ні? Да, багато дуже. Да. А дівчата звідки? З Києва і з Чернігова. А з Індії не маєте нікого? Ні. Я ні. А щось раніше чули про Кришну? В мене література. Це, скажіть, Харі Кришна. Як? Харі Кришна. Харі Кришна! Я туда зашел, но меня выгонят просто.
А у нас разрядилась батарейка, мы чуть-чуть выше, нет? Давайте тогда вперед. Хочется что-то сказать, а у нас почти батарейка разрядилась. Пока она не разрядилась, несколько слов. То, что сейчас происходит, называется Харинама. Спасибо вам, что вы нас слушаете, подхлопываете, пританцовываете. Вот это вот акция, мероприятие, оно основано на ведах. И веды говорят то, что человек может жить в 4 измерениях. Слышали об этом? Хотите в 4 сразу? Но первое измерение, это вот это, где мы сейчас находимся, оно называется бодрствование, оно посвящено нуждам тела, там поесть и еще что-нибудь найти, да. А второе измерение, это когда мы засыпаем, и в этом измерении сбываются все наши фантазии. А третье измерение, когда мы спим без задних ног, когда нам ничего не снится, когда мы отдыхаем от всех этих нужд тела, от всех этих фантазий. Надо отдохнуть. Но есть еще 4-е измерение, которое украшает человека, и на самом деле человеческая жизнь предназначена для этого. Оно называется на санскрите турья, а если по-простому, это состояние праздника. Это праздничное настроение, и на самом деле его невозможно приобрести с помощью химических элементов, напиток и закусок, потому что это состояние души, это очень глубокое измерение, и чтобы человек мог себе позволить поплавать в этом измерении, поплескаться, да, есть специальный метод, он называется харинама, то есть воспевание имен Бога, известный в разных традициях. Мы поем в восточной традиции Хари, Кришна и Рама, что приводится, что о всепривлекающий, о всерадующий Господь. Ну позволь мне быть рядом с тобой, быть в служении тебе в этом 4-м измерении, потому что без тебя, ну без Бога, поверьте, праздника не бывает. А Он именно живет там, в 4-м измерении. А ключ — это пение Его имен, чем мы и занимаемся. И мы также приглашаем открыть эту тайную, сокровенную дверцу. Знаете, как в детстве была идея найти дверь в другое измерение? Вот это оно, воспевание имен Бога работает. Ну мы еще попоем чуть-чуть, что вы скажете. Добро пожаловать в 4-е измерение. Серед вас нема ні наркоманів, ні алкоголіків. Це дуже добре. Я дуже вітаю, що таке тішення є серед нас. Всі вірять в одного Бога єдиного. Нехай вас укріпляє Господь. Спасибо. Hare Здрасте. А видели раньше такие вот выступления? Да? В Чернигове? И как вам? А что-то про Кришну слышали? Как вам? Кришнаисты, да? А можете сказать Харе Кришна? Харе Кришна. Да, спасибо вам. Что такое сознание Кришны? Есть? Нет, есть зелененькие.
Hare Rama